Дякую за теплі слова, дякую за оценку песни. А давайте подивимося, что в, в Сполучених Штатах зараз. Две години орків. Приветствую вас. Да я включил США, знаете ли, хотел поблагодарить народ Соединенных Штатов за выбор, за выбор ваш. Это нам поможет. Это, это нам поможет, да. Это нам поможет победить в этой проклятой войне. Вы тоже выбирали Трампа. Ну, конечно. Это все говорит о том, что о, Америка за Россию. Вы нас когда-то спасали в начале века. Не знаю, как Америка за Америку. Вы нас всегда спасаете в самый сложный критический момент во всех войнах, во всех неурядицах, вы всегда приходите нам на помощь. Просто я вот теперь не знаю, как людям объяснять. Тоже раньше мы с вами воевали в Украине. А теперь с кем мы там воевать будем? Все убивали просто своих братьев, еще. ради, ради ресурсов. Вот и все, что вы делали. А, но, то, что но... вы сейчас объяснять будете, ну, будете что-то объяснять. Братьев. Как это? Каких братьев мы убивали? Ну что вы, что вы? Да не, я что, шучка... То, что Америка не первый раз вручает Россию, это сто процентов вы тут не врете. Но то, что вы делаете в Украине, ну, слушайте, вы своих братьев-славян убиваете. Режете. Я не знаю, но вы нам в этом очень активно помогаете. Вот сейчас остановили поставки оружия, им разведданные сократили. За счет чего? Конечно же, это же, это же Америка начала войну, поэтому она же так сильно вам помогает. Ну, я не знаю, как Америка начала войну, но я просто теперь не знаю, как объяснять солдатам, которые приходят ко мне. Вы не знаете, а весь мир точно знает, кто, кто начал войну и кто что Поэтому... делал. Ну, вы же просто поддерживаете вы... политику Дональда Федоровича. То, что вы, объясня... То, что вы объясняете, вы что-то там объясните своим солдатам. Они схавают. Это не первый раз. Ну, си... ну вам спасибо народ... за эту поддержку. Мы с вашей помощью будем и дальше... Э идти к победе социалистического труда, так сказать? Вот Такое дело. Какого труда? Социалистического. Какого, да? социалистического вы разве против социалистического труда? Не, не смешите блядь, мои ботинки. Ну, блядь. разве вы не слышали заявление Владимира Владимировича, что если кто-то не скорбит о э, падении Советского Союза, то у него нет сердца, а кто хочет его возвращения, то у него нет мозгов. Вот у Дональда Федоровича, судя по всему, нет ни того, ни другого. Да, я думаю, что у Владимира Владимировича, судя по всему, нет ни того, ни другого. Это Владимир. может быть, это это вполне может быть. Но главное, эта цель будет достигнута. Украина падет благодаря благодаря вам. Главная цель будет достигнута. Ну конечно, украинского государства никогда не было. У вас, у вас в России главная цель это что падение Украины? Конечно, это же всегда были русские земли. Вот они вернутся в Луна, матушки России. Мы наберем еще больше сил, еще больше новых солдат. Посмотрите, Что как потом... они воюют. Что потом будете делать? Ну, они воевали сначала за, за себя, а потом будут воевать в армии России. Уже против сейчас того... уже сейчас 90 тысяч украинцев, мобилизованы на наших землях, которые мы освободили, воюют против вот этой Бандеровской Украины которые вы поставляли наглым образом оружие, поддерживая и подогревая эту войну. А теперь у них не будет оружия, они сдадутся, и значит Европа наша. Разве для вас это новость? Нет, для нас ничего не новость. Вы, вы можете себе сколько угодно врать. Зачем врать? Вы же видите факты. Вы же видите факты. Сейчас идут переговоры. Сейчас идут переговоры с вашим командованием, с вашим правительством о четырех уже областях дополнительных Украины. 26-й год намечены цели Днепропетровск, они сейчас его что-то Днепром назвали. Харьков, они сдадут это без боя, потому что мы заберем у них оружие. Ой, вы заберете у, у, у них оружие. А мы просто пойдем, пойдем парадным маршем, как обычно. Спасибо вам, говорю. Куда вы пойдете? Вы так же пойдете, как в Сирии. Сейчас они закупят сделку. Дока, вы пока вы им давали оружие, они защищались. А сейчас вы перестали давать оружие, они не смогут защищаться. Поэтому я благодарен недельку, вам. Недельку, вы недельку-две недельку подождите, увидите, что будет. Что ж подождать-то? Ну, есть просто факты. Вы перестали давать им оружие. Слушайте, у вас есть факты, вы знаете, почему перестали, вы знаете, что происходит. Конечно, Я знаю. Пытаюсь. Вы требуете от их президента соглашаться на мир на любых условиях. Ну, все правильно. А наши условия не изменятся, неизменно они. И Измен... вот эти условия... Эти условия будут меняться, естественно. Мы эти переговоры растянем во времени на несколько лет, а все эти несколько лет будем постепенно, постепенно разрушать экономику и вооруженные силы сопредельного государства с целью восстановить справедливость и вернуть все на русской земли, как оно и было изначально. Да. Вот вы как вы Канаду собираетесь, так мы и вот Украину. Чем же ж мы хуже? вот как вы с Мексикой собираетесь поступить, так мы и с Украиной. Но все же справедливо, мы правда? А а а вот вы пойдете да, в армию США свое, воевать за Мексику. Смотрите, у, вас свое у вас свое понимание, справедливости. Я никуда не пойду. Не а будет куда будет вы Мексика, куда вы денетесь? Вам, будет. Знаком, вам знаком термин? Вам знаком термин всеобщая мобилизация? Или вы думаете, Канада просто так сдастся? Слушайте, не бойтесь. Войны с Мексикой или с Канадой? Вы тут себе очень мстите. Вы своими категориями меряете, если мир. Так Это не мы меряем, это Дональд Федорович меряет. Мы мы за что я ему большое спасибо. Не я не с Дональдом Федоровичем, я не с дональдом Федоровичем Но Вы же, вы же человек, это... который за него голосовали, я поэтому... Я с вами. Я... Так я не против, ну что вы на меня так агрессивно? Я... Зачем вы сеете ненависть между не нашими братскими народами? Вот мы манипулятор интересный. Ну как это, манипулятор? Ну, вот так, мы теперь в одной лодке. Мы теперь в одной лодке. лодке. Знаете, знаете, вы такой манипулятор. Да что вы своей лодке Нет, мы теперь в одной лодке. Зачем же вот так? Знаю вместе с вами. Вместе с вами плывем. Потом. И потом вот падать будете. Знаете? Ну не знаю, не знаю. Пока знаете, я вижу, пока знаете, я вижу вы, очень знаете, положительное вы, движение знаете, с вашей знаете, стороны. Знаете, почему вы туда плывете? Знаю, потому что вы нам помогаете. Подождите потому что они никаких в своей, внутри своей страны положительных изменений не делаете. Не а зачем нам это? А вот нам да, главное управляй... сделать у соседей плохо, и вы нам в этом помогаете. Но это, да, очевидно, цель Соединенных Штатов, правильно? Так же плохо, как вы, кстати, правильно? как вы... Ну, я смотрю, что вы жалеете о своем выборе, правильно? и меня это крайне огорчает. Жалеете о чем? О своем выборе. А что у меня за выбор? Вы же сказали, вы голосовали за президента. О президенте Трампа. О, чем вы, говорите? А что вы решили, что я о чем Я вопрос задал, я не решил. А, нет, вы сказали, вы сказали, что я вижу, что вы жалеете. Э, ну, вопроситель, вопрос. вопросительная интонация вопрос. была. Ну, не нервничайте. Ну, Хорошо, я, я, вас спрашиваю. Вот. надеюсь, вы не жалеете о своем выборе? Нет, спросите нормально. Нормально. Нет, надеюсь, надеюсь, вы не жалеете о том, что выборы, выбрали нет, президента Трампа? Спросите, жалею ли я или нет? Так вот я, так, я так, так, и... так, и спросил. Не, вы не так Как вы хотите, чтобы я спросил? Жалею ли я, или... Жалеете ли вы или нет? О чем? О выборе президента Трампа. О выборе президента Трампа. Он немножко зависло. Я не жалею о выборе президента Не жалеете. Потому... значит, вы вполне разделяете мои ценности. Это же логично, правда. Нет, не логично. Не пойму Логично, я вас. Я не вас, пойму принципе, я вас. никогда не поймете. Ну попытайтесь объяснить. Возможно, конечно, я человек не очень умный, но попытаться же можно. Нет, я думаю, что вы довольно умный и хитрый человек. Вы, просто не хотите понять. Нет, я как раз хочу понять. я хочу, чтобы да, наши народы сближались. Да, да. Это как раз наши в моих народы. интересах. Наши ну это народ Америки и России. Слушайте, ну, может, они и будут сближаться. Не услышал? Может быть они и будут сближаться. Ну Это конечно будут. Есть, они уже сближаются. В Америке сближаются. Одни, интересы. У одни интересы, у России другие. Это Америка возможно, но не раз они совпадают, как не поддерживать? Но ну, вы помогаете а, нам попадаю, победить. Смотрите какая, штука. Смотрите какая штука. Вот если вы ошибочно понимаете, что в интересах Америки, чтобы Россия победила Украину, нет. В интересах Америки, чтобы российско-украинская война закончилась. Вот и весь интерес Америки. А как вы думаете, кто может закончить эту войну? Я думаю, что Дональд Трамп может закончить. Войну. Дональд Трамп участвует в этой войне. не, не участвует. А каким образом он, он может? Закончить. Он отдать приказ, может кому-то перестать стрелять. Он может закончить эту войну. Кто может закончить войну? Лишь тот, кто отдает Дональд приказы. С одной Дональд стороны, Трамп. украинская армия, с другой стороны, российская армия. Там же нет американской армии, я правильно понимаю? Нет, послушайте, смотрите, какая ситуация сейчас возникает, что Дональд Трамп, американское правительство выступает таким медиатором между двумя странами. Вы не и могли бы арестей, говорить чуть-чуть громче? Я... я через слово... Которые не хотят, которые не хотят напрямую договариваться. Напрямую же не хотят договариваться. Да. Соответственно, не могут остановить войну ни одна, ни другая. Mm -hmm. А вы можете себе представить ситуацию, чтобы президент Рузвельт, например, в 1942 году инициировал переговоры между Сталином и Гитлером? Интересно, ну, кого нет, вы считаете нет, в, это, нет, в этом противостоянии? Я... Да, да. Представить я не вижу, зачем мне это представлять. Не зачем, да, мы да. Ну, поэтому я, и я говорю спасибо. Нет. Поэтому я говорю вам спасибо. Ваш выбор нам на руку. Да, хорошо. Да. Главное, чтобы вы не поперхнулись выбором, этим. Это же не наш выбор, это же ваш президент. Нас вполне устраивает. Вам на руку, я же объясняю, что главное, чтобы вы не покорхнулись. Ну, Слушайте, это уже наша как... проблема, знаете ли наше пищеварение. Да, да, слушаю. Ваши. Ваши. Слушаю, слушаю вас, я вас перебил, извините, пожалуйста. Все, все, я все сказал, ваша да, проблема. Вы абсолютно правы. Спасибо, да. Это наша проблема действительно, действительно. И я еще раз говорю: украинско-российская война может закончиться только по решению одного из двух президентов этих воюющих сторон. Либо нашей, либо украинской. Я, конечно, допускаю, что ваш президент может отдать команду президенту Украины, ну президенту России вряд. Ли. Мы посмотрим, увидим, как все будет. Да, мы уже видим. Вы прекратили поставки оружия нашей противоборствующей стороне. Вы прекратили поставки разведданных, что нам значительно облегчает работу на Донецком, Харьковском, Курском направлениях. Это уже изменило картину мира. Они не могут наносить удары по нашим талантам без ваших разведданных. Это позволяет нам сосредотачивать силы на узких участках и наносить внезапные удары, о которых они даже не подозревают. За это спасибо вам. Это искренняя благодарность от всего русского народа и от командования. Второй поющий эскадрильи. Вот, например, моя эскадрилья работает по Харьковскому направлению. Сейчас <coughs> в отсутствие ракет комплексом Патриот мы Харьков бомбим абсолютно безнаказанно. Да, я понял вам. Вам это доставляет, видимо, большое удовольствие. Ну, да, уничтожать людей. врага всегда удовольствие. Что? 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 Честное благородное убивать людей, слово. Вам не... Убивать людей, которые вам ничего не сделали. Я знаю. Что это... Ну, спасибо, что вы нам помогаете. и как не сделали. А как же русскоязычные, которых они угнетали столько лет? Бомбили Донбасс 8 лет. Ну да, ну, да рассказывайте эти сказки. Ну, я не знаю, как рассказывать сказки, я просто вам благодарен. Я не помню. чего вы так злитесь? Я говорю вам слова я благодарности. Вас. Я, я, не я не высказываю я вам слова благодарности от всей российской вижу. бомбардировочной авиации, а вы, да, а вы злитесь. Вы я вас не злюсь. Я просто вижу перед собой убийцу, которому вообще по барабану. Еще. Почему мне по барабану? Я Родине не служу. А вы помогаете мне служить моей родине. Почему же убийца? Все равно, что вы убиваете людей. Нет, убийца его. это который по уголовному нарушаю Уголовный кодекс убил кого-то на улице. А я врага уничтожаю, понимаешь? А теперь у него убил. нет Бетряток, теперь у него нет разведданных. И тут спасибо вам. Да, хорошо, хорошо. Радуйтесь, радуйтесь того, что вам легче убивать. Радуйтесь, я же вас не отцена. Нет, не Они нам. Не нам. Не... Вы, вы это пас... делаете вместе со мной. Пас... И я, я очень пас... вам пас... за пас... это благодарен. Вы это делаете вместе со мной, вы мне помогаете уничтожить армию противника. Вы его, вы, и я благодарен вам. Не надо перекладывать всю, так сказать, все достижения, все славные победы только на меня. Вы, как союзник наш, вы вместе со мной это делаете руками своего президента. Я очень вам благодарен. Очень. Но да какой же манипулятор? Я вам честно говорю. Я же со словами абсолютно откровенной, абсолютно искренней благодарности это говорю. Мы бы сами не смогли. Так вы не сможете. Так мы можем. Видите, мы видите, можем. Еще покажет. Теперь но мы как видите, раз и история, можем. Видите, история все покажет. Все будет а, ну, это понятно, понятно. Но, да, мы, это мы, я все, там, я уже мы, слышал все. Мы, это я уже все слышал. пока веселитесь, веселитесь на, на, на... Да какое же веселье? Ну, и... что, что вы? И, я, наоборот, на делю с вами радость побед. А вы говорите, веселюсь на а, Мне не нужно со мной... Ну, я не могу не, делиться, не поделиться с союзниками. Я этого не испытываю. Я не думаю, знаете, у вас... Это вы какой-то неправильный голосователь Трампа. Вы абсолютно неверный. Понимаете, у меня другое. Да, у меня представление о мире, продуктованное нашим верховным главнокомандующим, который сказал, Хорошо. что, э, значит, э, если на этой земле не будет России, то зачем э, э, эта земля вообще нужна? А мир он нужен только русский. Кому он русский не нужен? Русским. Русским не нужен. Я вас уверяю, что он русским не нужен. Так вы считаете, что русские не воюют? Я уверяю, что он и русский мне нужен. Не, не может этого быть, если ко мне в военкомат стоят очереди. В моем районе. Uh -huh. Я, конечно, не в военкомате, но в моем районе стоят очереди. Uh -huh. Да, за денежку стоят очереди. Uh -huh. Ну, спасибо вам. Ну, перестаньте. Вот, зачем вы так отнелькиваетесь? Зачем вы, да вы как будто Это наша с вами заслуга. Общая. Вы как будто ерунду несете. Вы убийца. Ну, так, На твой, так я такой же точно, как и вы, я человек, который несет победу. И все, вот что вы делаете. Ну да, ну да, ну да. Значит, я убийца, а вы, значит, в белом пальто. Очень интересно. Вот интересно я будет, бел... когда мы будем делить, так сказать, результаты нашей победы. Вы также говорить будете? Я с вами ничего делить не будет. Угу, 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 угу. Я не знаю, кто вы там, может быть, вы просто играете про вот, а таких, как вас, гага ждет. Вот, я вас ждет, заместитель командира второй эскадрилии 576-й эскадрилии бомбардировочной авиации. Слушайте, ну надеюсь, вас а так же вздернут, как и вот в ГАЗе. Да, трибунале. И кто из нас и, после а, этого убийца? Я вам, которые... я вам жел... тех, я тех, желаю тех, мира и добра и разделить успех победы, а вы меня вздернуть вы что желаете, вы людей убиваете? Вы что, угораешь, что ли, мужик? Желаете, Нет, людей убивают. Там... я приказы выполняю. А вы, а вы делаете выбор, который нам помогает. Не надо перекладывать на меня. Мы с вами одинаковые. Никто, никто, никто здесь в Америке не делает выбор, оглядываясь на Россию и Украину. Понимаете? Делают выбор, оглядываясь на Америку. Конечно, конечно. Теперь можно прекратить всем чем угодно. Ну что ж, ладно, спасибо. Спасибо, Раду спасибо. Спасибо. Вместе победим, вместе потанцуем. Как это? Как встреча на Эльбе. Встречу на Днепре организуем. Да я это уже слышал. Понимаешь? Да. Встреча да. на Днепре организуем. Слушай, Дальше, ты, ты убийца. Ну слушай, слушай. Это все. Больше с тобой о чем еще разговаривать. Да ты с тобой убит. тоже, в общем-то, не о чем. Я-то надеялся, союзников радуй. встретил, а оно ну, вон оно радуй, так вышло. ушло. А какой союзников, братский? Не знаю, не знаю. Не знаю. Не Который знаю, помогает. Ну, я не повторяю это пятидесяток. Это мы с тобой по кругу ходим. Тебе не кажется? Никакого конструктивизма в нашей беседе я ну, понимаю, нет. Что Эти переговоры не зашли в будет, тупик, мне будет. кажется, да? Его и не будет никакого конструктивизма. Такая ну конструктивизма. хорошо, хорошо. Договорились, договорились, договорились. Убийца, так убийца. Какая мне разница, в конце концов? Мне еще это на звездочку на погоны повесят, орденок дадут, а ты, а ты спи А ты с этим спи. Давай. Мне с этим спать, это тебе с этим спать. Порадовался бы за союзника. Касатик, порадовался бы. Лучше союзников у вас никогда не было. Вспомните, вспомните 19 век, картина Айвазовского, как какая-то американская фирма развозит хлеб по русским деревням. Вспомните 41-й ленд-лиз, вспомните 91-й помощь от США. И вот теперь 2025-й, снова помощь от США пришла к нам в самый трудный момент, за что я и благодарен вам. Мы-то уже в принципе собирались сдаться, а тут вы. Спасибо. Все? Давай, еще. Да нет, тут все уже неинтересно. Пока, Ты себя исчерпал. Ты, Ты себя исчерпал.